Всем привет! Гости на пороге или просто хочется чего-нибудь несладкого к чаю? Тогда записывайте рецепт простого и быстрого соленого пирога из продуктов, которые вероятнее всего у вас всегда найдутся в холодильнике. Пирог получается довольно-таки сытный и хорошо подходит как на завтрак, так на обед, и к ужину тоже замечательно. Да и в принципе как обычный перекус. Итак, приступаем. Первым делом на крупной терке натираем любой сыр, который с большой вероятностью у вас завалялся в холодильнике. У нас остался кусочек сыра сулугуни, который мы использовали в прошлом нашем видео, в котором мы снимали приготовление хачапури на сковороде. Но если вы не смотрели, то обязательно советуем посмотреть, ссылка в подсказках или в описании. Теперь мелко нарезаем любимую зелень, сюда лучше всего подойдет укроп. Как обычно напоминаю, граммовкой всех ингредиентов смотрите в описании под видео. В глубокую емкость высыпаем натертый сыр. Также у нас было еще немного творога. И сюда же отправляем зелень. А теперь солим по вкусу. Если сыр был достаточно соленый, то можно в принципе не солить. Слегка все перемешиваем между собой. Добавляем сюда же 2 яйца. И теперь снова, но уже хорошенько все вымешиваем. Приступаем к тесту. В емкость разбиваем 2 яйца. Добавляем сливочное масло и немного раздавливаем его вилкой. Особой однородности можем здесь не пытаться достичь. Добавляем муку, соль и замешиваем тесто. Сначала можно вилкой. А затем продолжаем руками. При этом, если необходимо, подсыпаем еще муки. Тесто должно быть однородное и мягкое. А пока я замешиваю тесто, рекомендую вам подписаться на канал, чтобы не пропускать еще больше быстрых и интересных рецептов из простых продуктов. Вот такое тесто должно у вас получиться. Теперь перекладываем тесто в форму и формируем из него дно и бортики. Ставь лайк, если также любишь пироги с песочным тестом. Когда сформировали бортики, на тесто выкладываем начинку, можно слегка притрамбовать ее. А теперь отправляем пирог в духовку на 40-45 минут при температуре 180 градусов. Такой пирог удобнее всего выпекать в разъемной форме, хотя в принципе подойдет любая. Кстати, забыл сказать, диаметр формы у нас 25 сантиметров. Вот такой румяный и ароматный пирог у нас получился. И в принципе, если будете следовать нашему рецепту, у вас получится абсолютно то же самое. Для любителей творожно-сырной начинки этот пирог самое то. Ну а вы не забывайте писать в комментариях, понравилась ли вам наша идея соленого пирога. Ну что ж, теперь вы знаете, чем угостить гостей или порадовать родных, или себя любимых. Всем приятного аппетита и мирного неба над головой.